नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिधि नामिने नमस्ते सारस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशधारिणे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे। आज के रात्रि को इस ब्रह्मांड की एक विशेष ऐतिहासिक घटना घटी। В эту ночь, в этой Брахманде, आपने तो जैसा तो हरि बोल कहने के लिए कुछ великое историческое событие произошло. कारण तो नहीं था, लेकिन इसे क्यों बुलवा रहे महाराज हरि बोल। Махарадж, मैंने вы нас सोचा कि вытягиваете из нас Харибол. आपको Но я подумал, घटना का हरि भाव उत्पन्न हुआ что для вас ऐसी घटना должно быть это поводом для ликования. О, сегодня ऐतिहासिक Кришна Джанмаштами. Великое историческое событие. Надо сказать Харибол. Такого еще не было в прошлом и в будущем никогда не произойдет. Но это стиль выражения. Так говорят, что такого еще не было в прошлом и в будущем не произойдет. Но это не совсем дословно можно применить к этому событию, к дню явления Кришны. Потому что Кришна приходит не однажды, а много раз. Он сам говорит об этом в Бхагавад-гите, что я прихожу из века в век. В каждую югу. Однако в каждую югу приходят мои аватары, но я источник всех аватаров. Другие — это мои аватары, но я источник их. Так говорит Кришна. अवतार तो बारंबार होते हैं, так हर вот, युग में होते हैं, किंतु मैं мои аватары приходят из юги в югу. मैं युगे युगे नहीं, मैं कल्पे Но я कल्पे сам прихожу не из юги в югу, а из кальпы в калпу. संभवामि। कल्प अभी तो ये सब टेक्निकल बातें भी है। Это технически. ब्रह्मा के एक दिन को क्या कहते हैं? कल्प कहते हैं। Один день Брахмы называется кальпой. तो ब्रह्मा के एक दिन में एक बार И вот один раз в день Брахмы приходит сам Шри Кришна. ब्रह्मा के तो कई दिन होते हैं। Конечно же, Брахма живет много дней, много недель и месяцев. कई वर्ष और 100 वर्ष И वर्षों तक ब्रह्मा много лет. जीते हैं। Сколько? 100 лет он живет ब्रह्मा таких. के हजारों, I don't know, at least हजारों, if not लाखों Поэтому за жизнь Брахмы हर दिन में कृष्णा स्वयं сотни कृष्णा тысяч अवतारी कृष्णा дней у него, его жизни. И в каждый день приходит сам Кришна. जो кहा था उसका खंडन हो गया। Поэтому это опровергает эту поговорку, что ни в прошлом такого события не было, ни в будущем не будет. Кришна приходил и в прошлом, и в будущем. Но не так часто в нашем понимании. Раз в день Брахмы. Итак, сейчас мы говорим о том, когда в последний раз Кришна приходил.
в эту Вселенную. Это было, по нашему исчислению, 5252 года назад. कितने वर्ष पूर्व भगवान प्रकट हुए। क्योंकि मैंने कहा कि एक ऐतिहासिक घटना घटी आज के रात्रि। Я сказал о том, что сегодняшнее событие, историческое событие, घटी हुई घटनाओं का история складывается इतिहास बनता है, из событий, जाता है, которые были в этой истории. इतिहास ऐसा उसका विग्रह है इस शब्द का। В этом смысл слова «итихаса». Дословно, घटना घटी या то, что произошло. Жил-был царь, жила-была царица. Это называется итихаса. То, что было в прошлом. И Кришна появился в Будвар, то есть во вторник. Месяц какой был? भाद्रपद। Бхадрапад. महीने चल रहे थे। महीने का जो क्रिएशन है, ये सृष्टि было все то же самое исчисление. जब सृष्टि हुई तब से с самого начала творения ये काल गणना और отсчет времени продолжается, и времена года сменяются. रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार все по той же схеме. Понедельник, вторник, среда, четверг. शुक्ल पक्ष, светлая половина месяца, темная половина месяца. चल रहे हैं। और ये मास भी 12 मास है, 12 месяцев, चल रहे हैं। все то же самое. ऐसे बहुत समय से चल रहा है। И все это с очень давнего времени продолжается. कहने का क्या उद्देश्य है? Почему я такой сделал? बहुत थोड़ा खींच के тянущийся акцент. तो वैसे उतना तो हम बहुत वैसे कहते ही रहना चाहिए, потому что так फिर वो सारा говорят, сразу становится понятно, कवर हो जाएगा, что понятно, о чем речь. Речь о очень-очень давних временах. संसार के लोगों को इसका पता नहीं है, सृष्टि का, सृष्टि के कर्ता का। Современным людям неведомо о творении и о том, кто сотворил это творение. Их научили глупым теориям о том, что творение произошло из взрыва. Поэтому это называется теория творения, недоказанная. Это не факт. То, что сформулировал Дарвин, это тоже теория, без всякого фундамента. Теория эволюции. По его мнению, вначале была амеба. Получается, отцом нашим каждого из нас является амеба. Вот так он сказал, была клетка, амеба. Потом она развивалась и развилась в обезьяну. Обезьяна развивалась, превратилась из ванара в нару, из обезьяны в человека. Другими словами, мы все дети обезьяны. अरे भाई फिर अब क्यों एवोल्यूशन विकास नहीं हो रहा है? Интересно, почему же у нас перед глазами не продолжается эта эволюция? और कोई वर्जन एडिशन с каких пор हुई है क्या? уже
человеческое общество существует. So this is a bogus Мы не thing. видим, чтобы люди дальше эволюционировали в какие-то другие модификации людей. Так людей дурят этими теориями, так называемыми научными. Подобно этому теории взрыва, эволюции. Это все домыслы пратьякшавади, тех, кого называем материалистами, которые требуют: покажите мне, хочу видеть глазами вашего Бхагавана. Если вы не можете мне показать его, тогда его нет. Я верю в то, что вижу. То, что я вижу глазами. Вот это реально. Но задумайтесь о способности ваших глаз видеть. Вы, конечно, можете до некоторой степени увидеть, усилить способность, чтобы увидеть какие-то мелкие вещи или телескоп, или микроскоп. Но даже эти инструменты ограничены. Поэтому смотреть нужно глазами шастра. Это называется шастра чакшу. Это инструмент или очки, при помощи которых мы можем увидеть. И вот при помощи этого инструмента много что можем увидеть. То, чего мы глазами невооруженными никогда не увидим. Наши чувства, а их 5, гьян-индрия, чувства восприятия, которые воспринимают информацию. Они несовершенны, они подвержены иллюзии. Если нам одеть зеленые очки, мы все увидим в зеленом свете. Если желтые, то все в желтом свете будет. Глазам нашим солнце кажется какого размера? Может быть. Полметра максимум. Полметра максимум. Что, солнце всего лишь полметра размером? Нет. Так если вы хотите верить только вашим глазам, это означает, что вы не получите даже малой толики от всего полного знания. Вот что такое набхавет грахьям индрияй. Его невозможно постичь грубыми чувствами. Бхагаван, он за пределами грубого восприятия. То, из чего Господь создан, называется Сатчитанандой. Тогда как весь этот мир создан из 5 грубых элементов и 3 тонких. Но Господь не создан из этих элементов. Его форма — вечность знаний и блаженства. Парам Брахма, Парам Дхама, Павитрам Парамам Бхаван. Бхагван है. Павитра है Бхагван. Pure. Он абсолютно чист. Pure. Impure क्यों बनता है? संसार के तत्वों के मिश्रण से делает нечистыми धातुओं के соприкосновение с материей. Вот это соприкосновение оскверняет нас. संसार का मिश्रण नहीं है. Но то, в чем нет примеси материи, ऐसी भावना, ऐसी दृष्टि ही भगवान को
видение सकती है. может помочь нам увидеть Верховного Господа, Его भक्ति творение. विलोचनेन सन्तः सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति यं श्यामसुन्दरमचिन्त्य गुणस्वरूपं गोविन्दमादिपुरुषं तमहं भजामि. हाँ, भगवान को देखा जा सकता है, ऑफ कोर्स. Конечно, Господа можно увидеть. क्वालिफाइड है, जो एलिजिबल है, Но для этого требуется квалификация, पात्र है, जो सक्षम है, способность. ऐसा व्यक्ति भगवान को देख सकता है. Человек, обладающий этой квалификацией, может видеть Бога. प्रेमांजन, प्रेमांजन, जिनकी आंखें भरी है किसे? प्रेम этой का квалификацией अंजन. является то, что काजल описано в से- этом тексте. काजल से जो शोभा बढ़ाते हैं, Тот, чьи глаза अपनी умощены आँखों की, бальзамом उनको любви, भगवान दिखने वाले नहीं है. не те, чьи глаза लेकिन подведены आंखें जब कज्жалом, शोभायमान такие глаза दिखेंगे, не कैसे? видят ничего. प्रेमांजन Но глаза, शुद्ध умощенные भक्ति бальзамом любви, विलोचनेन могут помочь видеть Бога. आनंदले मन प्रेमे पाजरती लोचन. तुकाराम महाराज कहते हैं, जब То же самое говорит भक्ति Тукарам का Махарадж. भाव, प्रेम जब उमड़ आता है तो Према или бхакти हमारा सारा бхава, मन उस प्रेम से भर जाता है, भाव से охватившая युक्त наш होता है. ум, लेकिन और भाव, भक्ति, प्रेम उमड़ रहा ही है तो по мере того, कहाँ как कहाँ रखे उसको, कहाँ она where to contain or accommodate охватывает that и additional нарастает. प्रेम Она उमड़ заполняет के весь ум и выходит за пределы. आ ही Куда रहा है. तो फिर её क्या дальше होता है? поместить? तुकाराम महाराज कहते हैं, Что प्रेमे Тукарам Махарадж पाजरती говорит, लोचन. Then that mind जो already full है, overflows and Вот этот overflows, ум, заполненный And then этой премой, begins который начинает dripping, переливаться за gliding край, down your cheeks. за край या нашего धारा भी हो सकती ума, है, केवल она बिंदु ही नहीं, начинает अश्रु стекать के बिंदु यानी по нашим अश्रु की щекам. धारा भी. तो जिनकी आंखें इस प्रकार Другими से словами, когда слезы льются सुशोभित है, из глаз, когда такие उस украшенные व्यक्ति слезами को любви глаза, विलोकयंती, शास्त्र कहता है क्या? विलोकयंती. विलोकयंती आप शब्द जानते हो? вилокаянти в шастра говорится. Авалокан. Знаете значение Да. слова вилокаянти? विलोक देख सकते हैं. Означает श्याम सुंदरम, видеть. श्याम सुंदर को देख सकते हैं. такими तो глазами можно увидеть Шьяма भाद्रपद Сундар. महीना भी है और Так это месяц भगवान ने सोचा Бхадрапад, कि मैं यशोदा नंदन तो बन रहा हूँ. и Кришна думал, я стану Яшода Нанданой. यहाँ वैसे दो माताएं हैं Но у меня गोकुल में. в Гакуле две एक матери. माता तो मथुरा में. कौन सी माता? Одна мать в देवकी Мадхуре, माता मथुरा में. और देवकी कृष्णा माता। ऐसे अभी बता दे क्या आपको? अभी नहीं तो फिर कभी नहीं. तो मैं सोच रहा हूँ कि कृष्णा आज के दिन नहीं, रात्रि, मध्य и вот रात्रि के Кришна समय в эту वे ночь, в эту देवकी नंदन तो बनते полночь है ही, становится Девакинанданом. और वे भगवान संकेत करते कि यहाँ से, क्योंकि समझ गए वैसे कि देवकी कंसजम भयम, И он понимает कंसजम भयम, कंस के состояние कारण сознания Деваки, ये दोनों भी что она भयभीत है. в страхе, Especially так же, как и Васудева. देवकी अधिक भयभीत В особенности Деваки, है. страх और перед वहाँ Камсом. भगवान वैसे चतुर्भुज, ऐसा सुखदेव गोस्वामी कहे А हैं. Кришна появляется वसुदेव четырехрукой форме, ऐक्षत говорит Шукадева Госвами. वसुदेव ने देखा, Это вот то, каким Васудева увидел बालक का जन्म होते рожденного वसुदेव ребенка. ने देखा. देवकी ने देखा होगा क्या? Шукадева Госвами Матай говорит, то- Васудева увидел.
अपने अपत्य को नहीं देखती, не Деваки. जन्म होता है. Обычно мать не видит первого ребенка, которого она рождает. देखने वाले केवल वहाँ здравый смысл. वसुदेव ही थे. Так, Васудев был जब первым, देखा кто увидел этого ребенка. तो Каким его увидел? Четырехруким. और सारे वस्त्र भी पहने हुए थे. Он облачен был в одежды. सभी अलंकारों से समलंकृत थे. И украшен पद्म शंख драгоценностями. गदा चक्र ये चिन्ह И в रуках धारण держал किए हुए थे. Шанка Падма Гада Чакра. उनके चेहरे पर स्मित हास्य था. А лицо его украшала स्माइल ऑन द прекрасная फेस. улыбка. इसीलिए आपने सुना ना, आपने उसको सुना. Вот мы услышали. जिसको Что мы услышали? वसुदेव ऐक्षत. Или кого वसुदेव ने услышали? देखा. Того, кого Васудева увидел. क्या Мы его सुने? услышали. सुन तो रहे हो कि नहीं? Или мы сейчас слушаем о нем. और उसको धारण करो. И услышав о нем, इसको धारण करो. мы должны Retain this. сохранить тот образ, который у нас केवल появился information ही от नहीं है. слушания в нашем уме. Information आपको ट्रांसफॉर्म करे. ये इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही ताकि there will be transformation. Это медитация, или дхарана, आपके साथ शेयर способна कर रहे изменить हैं. наше сознание. तो कृष्ण कहे हैं, उनका जो जन्म है Кришна говорит, что его दिव्य явление होता है. необычно. Его явление в этот мир божественно. Мы только что об этом слышали. Ребенок появился в этот мир сразу в одеждах. और ये भी देखा वसुदेव ने कि उनके बाल काफी И Васудева также увидел, बड़े उगे हुए हैं, घुंघराले बाल. лицо его обрамляли прекрасные छोटे-छोटे волосы. Обычно у детей इस बालक के बाल нет волос, но этот regular size, украшен full fledged, जैसे. прекрасными волосами. तो ये दर्शन हरि हरि ये दिव्य है. Вот это божественный даршан. जन्म कर्म च में दिव्यम. भगवान मेरा जन्म और मेरी लीला कैसी है? Кришна говорит, что мои явления и мои деяния дивья, божественны. अप्राकृत है. Не человеческие, не материальные. दिव्य मतलब ही अप्राकृत, मतलब प्रकृति के विपरीत. Означает противоположность इस материальному, संसार में, इस सृष्टि में всему тому, что ऐसा происходит в किसी का этом जन्म नहीं материальном мире, होता. будь то рождение или что-либо еще. वैसा मैंने जन्म लिया, मैं जन्म Поэтому लेता Кришна हूँ. определяет как отличное свое рождение от всего, что происходит в этом мире. ये जो दर्शन था Запредельное. या ये जन्म भी था बालक का, कैसा था? Его рождение было запредельным. इस वर्ल्ड में, इस जगत में ऐसा जन्म В этом мире так не होता бывает. नहीं. ये अद्भुत जन्म है. Удивительное явление. भगवान ने या चतुर्भुज इत्यादि रूप का दर्शन भी दिया. तो मैंने अभी रिपीट नहीं करूंगा. तो वसुदेव देव की भयभीत तो थे. Так Васудева и तो Деваки भगवान ने कहा कि были मुझे испуганы. ले चलो. Кришна сказал, унесите Get меня me отсюда. out of here. Get me out of here. मुझे गोकुल ले जाओ. Отнесите меня в Гакулу. कौन ले जाएगा? Of course वसुदेव ही ले जा Конечно सकते थे. же, кто из двух понес его? लेकिन मैं सोच Васудева. रहे थे, मेरी हथकड़ी और Но बेड़ी он- नहीं देख रहे हो क्या? Возможно, у него Это возник пура вопрос, разве ты не видишь, что мои बंद ноги и руки बंद закованы? हूँ. न तो मैं कандалы. हिल, न तो डुल सकता हूँ. Я और не आप двигаться, не ходить не могу. तुम कह के मुझे anyway, А ты говоришь, что отнести Если тебя в соч- Гакулу. शायद वसुदेव ऐसा सोचे भी नहीं होंगे. मैं सोच रहा हूँ. Возможно, Васудева и не думал ऐसा так. Но संभावना это है. мой हम ऐसा комментарий. Возможно, सोचते हैं. что संभावना мы вот ये так भी है можем कि भगवान ने जैसे कहा ही या संकेत किया कि मुझे ले चलो, तो и как только Господь वसुदेव сказал, तैयार थे और отнеси उन्होंने меня в Гакулу, Васудева был готов тут же बाल गोपाल выполнить नंदलाल эту просьбу.
और नंदलाल तो नहीं अभी तक, नंद के लाल तो अभी नहीं है। वे किसके लाल है? वसुदेव लाल। Это еще не Нанда Лал, это пока Деваки Лал, जैसे उठाया, जैसे उठाया, как только он поднял Кришну на руки, हथकड़ी नहीं ना तो на руках не оказалось ни на руках, ни на ногах кандалов. और फिर ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है। И это для всех нас урок. भगवान को любой, кто उठाते हैं, соприкасается с Кришной, या गले लगाते हैं, या образом, चरणों में बारंबार или प्रणाम склоняется करते हैं, к его стопам, या हो ये ऑफ कोर्स को अपने हृदय में धारण करते हैं, или помещает его в свое сердце, और उनको अपना प्राणनाथ जो समझते हैं, его своим कृष्ण को повелителем своей жизни. ऐसे समझ के साथ, ऐसे साक्षात्कार Это сразу же приводит нас वही в स्थिति होती है। состояние освобождения. हम बद्ध जीवों की, हम भी बद्ध है, обусловлены we are bound up, в этом мире, повязаны. Quit India, छोड़ो भारत। Мы сражаемся за освобождение Бхарата, Индии. हम स्वतंत्र हो गए। В 1947 году Индия освободилась. Вы не прокричали Харибол. Может быть, кто-то из вас и хотел крикнуть. कैसा ये स्वातंत्र्य, но вы сдержались. क्या कीमत है какова उस स्वातंत्र्य ценность की? этой независимости, этой свободы? परतंत्र तो बना रहता है। Мы ये прямо сейчас परतंत्र становимся зависимыми. परदेशियों के आगमन, आक्रमण और उनका по пятам तंत्र, бегая उनका за राज, западным миром. British Raj, and this Raj, Мы мечтаем о западной 1000 жизни. वर्षों से उस प्रकार के परतंत्र में ये देश था, और эта страна была हुआ। больше 1000 лет в зависимости, и теперь стала हाँ, स्वतंत्र свободной. Но где она свободна? आप मरोगे नहीं क्या? Что, вы свободны от смерти? जन्म, मृत्यु, जरा, व्याधि होगी कि नहीं? Что вы व्याधि освободились से मुक्त हो गए क्या? от старости? यस, आप बूढ़े नहीं होंगे। Что вы больше не будете 1947 के बाद стареть देश с того स्वतंत्र, года, no more с birth, 47 no года death, больше no old age, no вам не disease, грозят ни старость, स्वतंत्र हो गए। ни смерть, ни рождение, ни болезни. तो ये परतंत्र और स्वातंत्र्य आते Поэтому और जाते रहते हैं। Это так ये सृष्टि का называемая नियम है, ये свобода, एक प्रकार का зависимость, सृष्टि का независимость. नियम है। क्या Просто सृष्टि का द्वंद्व ход है? क्या है सृष्टि का событий этой обусловленной жизни, двойственность. द्वंद्व मतलब Называется दो, двойственность, двандва. देशी परदेशी, काला गोरा, Черное, белое, श्री, свободное, गरीब, श्रीमान, несвободное, सुख, мужчина, दुख, женщина, счастье, on страдания. and on. Можно संसार उसे перечислять и перечислять द्वंद्वों से भरा पड़ा है, उसमें से варианты एक двойственности ये этого भी материального द्वंद्व мира. है। И स्वतंत्र, вот еще परतंत्र, одна из स्वतंत्र, них. परतंत्र। Свобода, किंतु независимость. भगवान जिनका जन्म दिवस आज हम मना रहे हैं, Но उन्होंने तो कहा द्वंद्वातीतो, все день явления द्वंद्वातीतो, мы сегодня द्वंद्व के празднуем अतीत पहुंचो। за пределами संसार का जो двойственности. स्वातंत्र्य और पारतंत्र्य है, उसके परे पहुंचो। За пределами हरि этих तो двойственных явлений, एтой मामेकम самсары. ये तो कह ही सकता हूँ, मामेकम शरणम व्रज अहम त्वं सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। भगवान ने कहा मैं तुम सबको Он сам за пределами मुक्त करूंगा। двойственности и нас призывает, и может освободить от этой двойственности. कुछ ही लोग स्वागत करें इस बात का। मैं Я आप рад, что вы सबको рады. मोक्ष दूंगा। Я вас всех освобожу, обещает Кришна. परतंत्र और स्वातंत्र से ही नहीं, ये तो А вот эти कुछ свобода भी и नहीं независимость है, это вообще कोई बड़ी ничто. बात नहीं है वैसे, Это воображение. उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। Это то, что не मैं делает तुम्हें никакой разницы मोक्ष в нашей दूंगा жизни. किससे?
Я вам дам освобождение от повторяющихся рождений, смертей. Иха самсаре халу дустаре крипая пахи паре мураре. इससे मैं मोक्ष दूंगा, मुक्त करूंगा. Вот от чего я तो готов कैसा освободить मोक्ष, вас. कैसी मुक्ति, कैसा स्वातंत्र्य आप पसंद करोगे? Я choice. Вот вы можете выбрать, какую свободу. मिल गया. Вот ту свободу, которую, возможно, शक्ति, возможно, была достигнута. आ सकती है. Может быть, кто-то снова захватит, कर सकती है, हमको गुलाम बना सकती है, сделает нас рабами. И вот вы захотите снова получить освобождение от этого рабства. तो वो एक स्वातंत्र्य है. दूसरा स्वातंत्र्य. Мы говорим об одной свободе. А другая свобода कृष्ण कॉन्शियस बनते हैं. कृष्ण कॉन्शियस называется стать сознающим Кришну. बनते हैं. जब हम कृष्ण की शरण में आते हैं और हरे कृष्णा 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 हरे राम या गीता भागवत पढ़ते हैं तो फिर हम повторяем Махамантру, बताया ही नहीं वैसे. читаем Бхагаватам, Бхагавад-гиту. कोई कैसा है? मैं तो स्वतंत्र हूँ. आई एम फ्री. Кто-то может сказать, कहाँ है हथकड़ी बेड़ी? я свободен. की तो थी हथकड़ी У बेड़ी. меня на руках нет ни кандалов, ни наручников, как были у Васудевы. हथकड़ी बेड़ी है. Но эти кандалы есть. Это 3 гуны материальной природы. Sattva-gun, Раджа и Тамагун. Prakrate kriyamānāni gunai karmāni sarvashah ahankara vimūdatma karta aham iti manyate. उन्हें भगवान ही कह रहे हैं. वैसे हमारे जो सारे अभी तो कर्म का सिद्धांत और थियरी आपको Сейчас я вам начал объяснять теорию карма-сиддханты. गहना कर्मनो गति ही. Кришна говорит, что хитросплетения кармы сложны для понимания. बड़ा क्लिष्ट है ये मामला. ये कर्म का, विकर्म का, एक्शन, रिएक्शन. Что такое действие, что такое реакция, последствия. तो हमारे सारे कार्यकलाप वैसे they are controlled, they are governed. Итак, все наши деяния, все наши हम पर действия नियंत्रण होता है. под контролем. 3 गुणों का नियंत्रण होता है. Контролирует 3 гуны материальной природы. природы. गुण कठपुतली जैसा नचाते हैं, जो марионетки в руках हैं, रुलाते हैं, खिलाते हैं, पिलाते हैं. This one, that кормят, one, जो भी होता है, радуют нас, огорчают. То ये 3 गुण ही всего лишь 3 гуны सर्वशः приводят нас в разные состояния. तो जैसे कठपुतलियों का जो खेल होता है, तो कठपुतली वाला जो होता है, कठपुतली वाला समझते हो? И вот точно так же, как есть марионетка, есть тот, नचाता है, उसके हाथ में क्या होता है? заставляет танцевать होती है, эту марионетку. У него он на веревочке, गले में, किसी के हाथ में, किसी पैर में हो सकता है, эту марионетку, उंगलियों में वो बांध के रखा रहता है. उसको तो हम देखते नहीं, हम क्या देखते हैं? к руке привязана, другая к ноге, другая к голове. Его-то мы не видим, но мы видим, खेल हो रहा है कठपुतलियों का, танец этой марионетки. तो उसी प्रकार पुनः भगवान कहे मयाध्यक्षेन प्रकृति सूयते सचराचर. ये जो 3 गुण है, таким же образом, और इन 3 गुणों को संस्कृत में गुण को डोरी भी कहा है, रस्सी भी гуны कहा на санскрите также называются गुण मतलब रोप, ниточки или веревки. सत्वगुण नाम का एक रोप, एक रस्सी है. Есть веревка под названием сатва-гуна, раджа-гуна, тама-гуна. की डोरियां हैं. और कृष्ण मयाध्यक्षेन, Кришна говорит, моя адьякшена, मेरी अध्यक्षता के अनुसार ये प्रकृति चलती है, повелеваясь моему приказу, और эта природа उस प्रकृति के действует. अनुसार, И как она действует? प्रकृति के ऊपर भगवान की अध्यक्षता है. То есть Кришна контролирует
Пракрити, को भगवान материальную природу. चलायमान करते हैं, चलाते हैं. Он ее приводит в движение. हाथ में क्या है? А у нее в руках что? 3 गुण है. 3 гуны. या 3 गुणों की ही प्रकृति बनी हुई है. Или сама गुणात्मक природа становится этими 3 гунами. मम माया दुरत्यया, भगवान ने कहा. मम माया. हमें किससे स्वतंत्र होना है? И от чего нам нужно освободиться? Вот от этой зависимости, बांध लिया है, от этих веревок, которыми мы связаны. और उनके अनुसार हम लोग चलते रहते हैं, которые нас заставляют किंतु हम सोचते हैं नहीं, но мы думаем, I'm что free, да нет, я मैं свободен, तो स्वतंत्र हूँ, никакие веревки मैं не जो भी вижу. कर रहा हूँ सब Все, तो что я मैं कर रहा делаю, हूँ. я делаю то, что хочу. भगवान ऐसे व्यक्ति को क्या करे? Таких अहंकारी. Господь सुनो, как एक называет? शब्द को सुनो अभी. Слушайте внимательно, каждое слово. जन्म की कथा सुनानी थी आपको. Я собирался вам о рождении Кришны рассказать, но мы зашли в ऐसे эту हमारे тему. मुक्ति के लिए हम बता ही रहे थे शुरुआत में. Но это ради нашего बिल्कुल शुरुआत में, освобождения. प्रातः काल में 5:30, 5:45. ये जो भगवान ने शब्द दिए, शब्द ब्रह्म है. Мы утром говорили क्या о हम Шабда सुन Брахма. रहे हैं? Сейчас शब्द мы ब्रह्म का что слушаем? गीता को सुन रहे, भागवत Мы и के слушаем वचनों को, Шабда Брахма, सिद्धांतों को सुन Сиддханта रहे हैं, Бхагавад-гиты и Шримад Бхагаватам. और ये हमको मुक्त करता है, И это то, что освободит нас. या ये हमें भगवान का ज्ञान देता है. Так Господь дает нам знания о себе. ब्रह्म विद्या या राज विद्या या Назовите это शब्द Брахма-видья, ब्रह्म, Шабда-Брахма, Раджа-видья, अध्यात्म विद्या, духовное गीता, знание. भागवत की मदद से हम मुक्त हो सकते हैं. once and for all. Мы можем सदा के लिए освободиться हम स्वतंत्र हो सकते हैं. силой этого знания раз и навсегда. तो अहंकार, अहंकारी को क्या कह? विमूढ़ Так आत्मा. вот Господь говорит, Аханкара, अहंकारी है Вимудхатма. वो व्यक्ति आत्मा ही होता है. वो कैसा आत्मा है? Под влиянием विमूढ़ Аханкары. आत्मा. Атма, Махатма он тоже नहीं. Атма, но он Вимудхатма. उसे Он не दुरात्मा. Махатма, а Вимудхатма. То есть दुरात्मा глупец. में कैसा क्या कहा? विमूढ़. Или विमूढ़ दुरात्मा. जानते? मूढ़ मतलब क्या? मूढ़ Мudha मतलब अनाड़ी, означает हेडलेस, безголовый, ब्रेनलेस, безмозглый या गधा. или осел. हाँ, या गधा कहते, गधा कहीं का. Говорят же, इतना да, समझ में नहीं, вот ты गधा कहीं осел, का. вообще не понимаешь ничего. तो भगवान मूढ़, केवल मूढ़ ही नहीं कह रहे, केवल मूढ़ ही नहीं कह रहे, क्या कह И रहे? Господь не говорит просто Виму. мудха, а вимудха. इस उपसर्ग का उपयोग किए हैं. Вот это упасарга मतलब विशेष усиливает प्रकार का मूढ़. последующее Very слово. special fool. Особый супер Fool number глупец. 1 Глупец номер 1. है ये. अहंकार, विमूढ़ आत्मा, कर्ता, Благодаря अहम, Аханкари. अहम. Он думает, ये ахан अहंकार, अहम. от слова के аханкар. आगे भगवान ने कहा, Ахам. मान्यते. ऐसा मान के या- बैठा है, ऐसा मान के बैठा Вот कि я- मैं करता हूं. नो, И я действую, कोई तुमसे करवा रहा है. а не так, что кто-то There's a difference, big difference, right? побуждает меня действовать. हम नहीं करते, हमसे कोई करवा रहा Но на है. самом деле нас побуждает प्रकृति действовать करवा रही है. кто इस пракрити. प्रकार से हमें अपने देश को स्वतंत्र करना है. Вот движениями Харибол. такими और ложными भगवान तो कोई представлениями о किसी себе विशेष देश человек के думает, надо освободить страну. उद्धार या मुक्ति या कल्याण के लिए तो प्रकट नहीं होते. Но Господь не является в этот мир для того, इसके लिए чтобы प्रकट होते हैं. принести благо какой-то стране हाँ, или чему-то еще мирскому, सारे какому-то संसार понятию. के लिए. Он приходит на благо всего творения. सारे संसार, संसार बहुत बड़ा है. अरे हम लोग तो हम दो और संसार हमारे दो Очень हो गया संसार. необъятное. Для нас Это самсара Индия, это और я и वो вот еще моя हमारा жена. जगत कितना Вот и बड़ा весь होता है. наш हम दो, мир. Нас हमारे двое, दो, हमारा जगत. и все, что у нас двоих есть, вот это наш мир. उसको आगे बढ़ाते हुए कि हमारा Ну, может हमारा быть, समाज, чуть-чуть больше हमारा नगर, расширить это эго, हमारा जिला, наше हमारा общество, राज्य, наше हमारा
область, देश, наша страна, इंडिया, мы индийцы. आप और आगे बढ़ाते जाओ और ऊंचे विचार के बन जाओ. Но нужно выйти за пределы этих ограниченных представлений о себе. वसुधैव कुटुम्बकम. Васудева Кутумбакам. हमारा कुटुंब, हमारी फैमिली, हमारा परिवार कितना बड़ा है, насколько велика, इस पृथ्वी पर जितने भी लोग हैं, сколько бы ни было मेरे людей परिवार के हैं. на этой планете, все мы члены одной मेरे семьи. परिवार के क्यों? Почему это мы मेरे члены? कृष्ण के हैं, मेरे भगवान के, वे भी पुत्र Потому पुत्रिया что है. все они также дети, сыновья и дочери Бхагавана. सभी के उद्धार के लिए प्रकट होते हैं. И Господь приходит, чтобы स्वतंत्र принести благо всем. होना तो चाहिए जरूर. Поэтому освободиться, इस मनुष्य конечно, важно. Это इस важно. प्रकार का स्वातंत्र्य पर विचार किया जा सकता है. Только в человеческой жизни мы можем задуматься थोड़ी चर्चा हो о रही है, свободе. पता नहीं चर्चा निकल आई, मैंने सोचा भी नहीं था. और Я вообще не собирался на эту тему в нее углубляться сильно, но इसी उद्देश्य से फिर так случилось. उद्देश्य तो कृष्ण का भी ऐसा ही Вот था. это одна из целей, для которой और फिर Господь Кришна वही приходит. कृष्ण, श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के, И еще потом приходит как Шри Кришна Чайтанья Махапрабху. श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु. एक तो 5000 वर्ष पूर्व, 5000. А одно это то, что 5252 года назад Господь пришел, Господь Кришна и Господь Чайтанья 537. Кто помнит точно? 539 лет назад. Это тоже история. Знаем точный день, точный год, место. День, по-моему, это был Шанивар, по-моему, Господь Чайтанья пришел, было суббота. Вечером, с восходом луны. Это тоже было Пурнима, Фалгуна Пурнима, полная луна. श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के. और वैसे उन्होंने कृष्ण लीला में उन्होंने कुछ हद तक कार्य किया या लीला को आगे बढ़ाया. Господь Чайтанья इस संसार के उद्धार के लिए продолжил то, что он начал во время Кришна Лилы на благо всех людей. काल या युग वैसे त्रेता युग था. В то время, когда Господь Кришна пришел, был конец Двапара-юги. В тот день, это подчеркиваю, чтобы, если что-то важно, я делаю акцент, чтобы привлечь ваше внимание тоже. Не прослушайте тот день, когда Господь отправился в свою обитель, Свадхаму Пагаты. 125 वर्षों को उपरांत उसी दिन, जिस दिन क्या हुआ था, что в тот день, कृष्णा कहा गए अपने धाम लौटे. куда Господь отправился в свою обитель? वो द्वापर युग का अंतिम दिन Это был последний день Двапара-юги. द्वापर युग का was the last day, और वही दिन कलयुग का first day. И, соответственно, первый день Кали-юги. कलयुग का फर्स्ट डे. कलयुग अभी जो 4,32,000 वर्षों तक Кали-юга, которая длится 432 тысячи лет, началась в тот день. तो फिर कुछ 4,500 वर्ष बीत गए कलयुग के, और फिर कृष्णा когда 4,5 тысячи лет с начала Кали-юги прошло, Господь снова пришел в форме Чайтаньи Махапрабху и принес специальную дхарму юги, юга-дхарму для Кали-юги, которая называется как? Харер-нама, Харер-нама, Харер-намайва кевалам калау настайва.
हरिनाम को, हरिनाम धर्म की स्थापना Господь пришел, чтобы установить принцип дхармы, харинама. प्रकट हो रहे थे, तो आते आते Поэтому Он приходит снова и снова. से प्रस्थान करते करते उन्होंने क्या किया? गोलोकेर प्रेम धन, Оставив Галоку, Он отправился сюда. Прихватив с собой что? В этом баджане Нароттам Дас Такур говорит, взяв с собой богатство Галоки, Господь Чайтанья Махапрабху пришел в этот мир. И что это за богатство? Харинама, или према-дхана, богатство премы. चैतन्य महाप्रभु गौर भगवान भी कहते हैं उनको। वो धन कैसा था? प्रेम धन था, प्रेम धन। Принес нам према-дхан, प्रेम धन को ही फिर स्पष्ट किया है। कौन सा प्रेम धन था? который другими словами называется Харинам Санкиртана. ये प्रेम धन को भगवान ले आए और उसी का वितरण किए, उसी की स्थापना किए и распространил это повсюду в этом мире. गौरा अवतार, राधा भाव में प्रकट हुए थे। Он пришел в умонастроении Шримати Радхарани, Господь Чайтанья. क्या किया? हरे कृष्ण नाम गौर गौरांग करिला प्रचार, И повсюду проповедовал हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम। इसका प्रचार प्रसार किए, распространяя повсюду святое имя. प्रसार करने के लिए भगवान ने लिया संन्यास। Господь принял саньясу. जब चैतन्य महाप्रभु, आप डर गए क्या? Что вы так вздрогнули संन्यास от слова саньяс? हरी हरी। औरों के कल्याण के लिए लेना होता है संन्यास। Ради блага других Господь принял саньясу. बहुजन क्या कहते हैं? सुखाय। चैतन्य महाप्रभु ने 24 वर्ष की आयु, В возрасте 24 года. भगवान तो शाश्वत है, Конечно, Господь вечен, दृष्टि से но по нашему исчислению ему было 24 года, когда он принял саньясу. और पूरे भारत का उन्होंने भ्रमण किया, И путешествуя по всей Бхарате, он повсюду распространял воспевание святого имени. हरि नाम का प्रचार किया मतलब स्वयं का ही प्रचार किया। हरि नाम ही कौन है? Это означает, он распространял самого себя. Кто такой Харинам? Сам Хари. हरिनाम ही Харинам и есть Хари. हरि है, अभिन्नत्वात् नाम नामिनो। तो मतलब चैतन्य महाप्रभु ने स्वयं को ही दिया। Таким образом получается, что он давал, मतलब किसको दिया? давал самого себя, को ही दिया, раздавая всем святое имя. हरिनाम के रूप में, हरिनाम स्वरूप में। राम नाम के हीरे मोती क्या बिखराऊं मैं गली गली, ऐसे कम से कम उसको राम नाम के हीरे मोती, हरि नाम को हीरे मोती मतलब मूल्य। В этом баджане говорится о том, что Харинама, Хире Моти, это означает жемчужины, алмазы. Какова ценность святого имени? Ну, в нашем понимании, по крайней мере, жемчуг и бриллианты — это что-то ценное. Вот это мы готовы принять. Что ты там мне даешь? О, бриллианты, давай. Но рядом со святым именем эти бриллианты и жемчуга — это просто мусор.
किंतु स्वयं भगवान ने औरों को हीरे मोती ही नहीं, поэтому Господь, когда пришел बस हीरे मोती людям, не निर्माता कहो, не жемчуг, не алмазы раздавал. स्रोत कहो, Тот, кто создал эти алмазы и бриллианты, даже если говорить о богатстве или о Лакшми, сколько у Кришны богатств? Вы что, забыли? Вы думаете, вот сколько у вас богатств, а все остальное это его. Так? Иногда кто-то думает, о, Кришна, что он даже богаче Таты, Бирлы, Амбани. Конечно, богаче. С одной стороны, можно сказать, что как можно сравнивать, что он богаче этих богачей этого мира. Так что ж с этим сравнением? Правильно оно, неправильно, уместно, неуместно? Давайте начнем с того, что чье богатство, которым они располагают. Они обладают его богатством. На своего богатства в этом мире ровно 0. Вот это то, что нам принадлежит. Если ты думаешь, что это твое богатство, ну, забери, попробуй с собой. Когда начнут вот эту мантру повторять, Рам-нам. Когда эту мантру повторяют, вы уже с пустыми руками лежите и вас несут. И из дома вас вышвыривают за пределы дома, на костер, обращают в пепел вас, если вы думаете о себе как о теле. Никто с вами уже не будет фотографироваться. Вот что такое наше тело. Наше тело — это просто тюрьма. Когда кого-то в тюрьму садят, что с ним в первую очередь делают? На него одевают одежду тюремщика. Знаете, такую особую одежду. Обычно это полосатая. И присваивают ему номер, пишут на спине 420, там еще какой-то. Таким же образом, когда мы отправляемся в этот самсару, самсара — это не что-то иное, как тюрьма. И как только мы попадаем сюда, нас облачают в эту одежду тюремщика. И что это за одежда? Это наше тело. И сколько форм этой одежды бывает? 4,840,000. В общем, много. 8,430,000 форм. Столько разных нарядов в этом мире. Кришна тоже говорит о теле как об одежде. Васамси джирнани ятхавихая. Поэтому этот мир также можно сравнить с магазином одежд. Одну примерил, не понравилось, выкинул. То есть расстался, умер, одно за другим. Мы меняем эти тела. Смерть — это не что иное, как смена тел. Рождение — это пример нового тела.
Но люди понимают это как рождение и как смерть. А между рождением и смертью еще есть старость и болезни. Потом тело состаривается, это одежда. И ее выбрасывают. Чайтанья Махапрабху дал Харинам, то есть он дал, другими словами, самого себя всему миру. И позднее Бхактивиданта Свами Шрила Прабхупада, послушный приказу своего духовного учителя, отправился в западный мир в 1965 году. इस अंतर्राष्ट्रीय श्री कृष्ण भावनामृत संघ नामक संघ की и основал это движение, международное движение сознания Кришны, संक्षिप्त में जिसको ISKCON कहते हैं, которое называется также ISKCON. श्रील प्रभुपाद ने स्वयं वैसे 14 बार इस и сам Шрила Прабхупада, продолжая проповедовать, परिक्रमा किया, भ्रमण किया, облетел земной шар 14 раз. और सारे संसार भर में उन्होंने कृष्ण मंदिरों की स्थापना की, устанавливая храмы по всему миру. More than 100 temples. За эти несколько лет он открыл больше 100 храмов в 50 странах мира. Непрерывно продолжая распространять Харинам. हरे कृष्ण का कीर्तन और नृत्य मृदंग और करताल बजने लगे न्यूयॉर्क में, लंदन में. В какой-то момент караталы, мриданги заиграли в этих городах: Нью-Йорк, Австралия, Мельбурн, Лондон и так далее. हरे कृष्ण भक्तों को देख के लोग, ये लोग, these are Hare Krishna people. Людей из Хари Кришна. Когда люди видят нас, сразу же говорят: о, это люди из Хари Кришна. Потому что они думают, что мы только делаем, что повторяем Хари Кришна. Они не знают, конечно, что мы много что еще делаем. Но это самое главное, что они понимают. गोपाल कृष्ण भगवान की, गोपाल के गाय की रक्षा के लिए श्रील प्रभुपाद ने संसार भर में गौशालाएं स्थापित की. также गौ माता открыл много гошал для того, чтобы у нас были коровы под защитой. ऊंचा स्वाद, higher taste देने के लिए, для того, чтобы дать людям высший вкус. Шрила Прабхупада по всему миру организовал программу Food for Life. По всему миру раздаем прасадам. А также Шрила Прабхупада начал гурукулы. गीता भागवत हरि नाम का प्रचार, वो शब्द ब्रह्म तो है ही. И самое главное, это Шабда Брахма, проповедь Шримад Бхагаватам и Бхагавад-гиты, послание этих двух писаний. कृष्ण भावना को, कृष्ण को, गीता भागवत को, गौ माता के, इसका प्रचार कहाँ तक पहुँचाएंगे, कहाँ तक पहुँचाएंगे? И Господь Чайтанья поставил задачу нам донести все это послание. Докуда? До Нойды? Или только в ЮПи? Плюс Южная Индия? По всему миру, включая Китай. मेरे नाम का प्रचार सर्वत्र, मतलब कहा, мои имена, сказал Господь Чайтанья, будут звучать по всему миру. Притхви, он сказал, дословно означает по всей земле, сколько бы ни было
городов и деревень. Везде будут воспеваться мои святые имена. И это уже произошло. Мы, конечно, не можем сейчас претендовать на то, что уже во всех, без исключения, городах и деревнях это произошло, но во множестве и по всему миру. И в ближайшие 10 тысяч лет, 10 тысяч лет — это вкрапление, это период вкрапления в этот век Кали, Золотого века, когда имя Господа, Бхагавад-гита, поклонение коровам, поклонение Ганге, в каждом уголке мира достигнет каждого уголка мира. И люди увидят, наконец, светлую жизнь. Мы не можем надеяться на политиков, хороших или плохих, но если Господь что-то обещает, люди до сих пор помнят, что Господь Рам, и вот Господь Рама придет. Мы уже видим, что храм Господа Рамы снова появился в том месте, где он должен был быть, хотя он был разрушен могулами. И что предсказание Господа может быть ложным? Нет. Так сегодня Шри Кришна Джанмаштами, который празднуется в 150 странах мира. Когда Шрила Прабхупада в 1965 году направлялся на Джаладути, в западный мир, может быть, они уже были в Атлантике, я не помню где точно. Он посмотрел календарь. О, сегодня Джанмаштами. И Шрила Прабхупада отпраздновал этот праздник прямо на борту этого корабля, которым управлял капитан по имени мистер Панде. В 1965 году еще не существовало нашего движения ИСКОН. Но уже за пределами Индии, Бхаратаварши, был отпразднован этот праздник. А сегодня в тысячах мест, в 150 странах как минимум, сотни тысяч джив. Неважно, какое у них тело, американское, черное, белое, желтое. Это все неважно, это все меняющееся. Личностью является атма, душа. Вот кто такой настоящая личность. Тело — это не наша личность. Потому что этому телу конец с последней самскарой. Но мы атма. Господь говорит, что каждая джива — это моя частица, частица Кришны. Поэтому нет необходимости думать, а вот эта джива из Пакистана, чья она частица? Что вы боитесь сказать? Можете сказать частица Аллаха. Аллах — это тоже имя Кришны. А вот это африканское
тело, в нем джива, чья это частица? कृष्ण का ही अंश है. И это частица Кришны. कृष्ण के अलावा और कोई है नहीं. Потому что нет никого, кроме Кришны. Он приходит в своих разных аватарах. कृष्ण के समय था का ये ऐसे हिंदू ये धर्म भी नहीं था, नाम भी नहीं था. Во времена Кришны मुस्लिम थे разве क्या? было такая религия, как хинду, или муслим, कोई था क्या? Jewish, или что? और नहीं भी रहेगा भविष्य में. Их не было и в будущем, и не будет таких названий, определений. Потому что мы атма. Атма — это не хинду, не мусульман, не христианин. Атма — это частица Бога. जीवेर स्वरूप है हरि हरि. जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्यदास. И ее дхарма — вечное служение Кришне. और आज के दिन तो भगवान ने कुछ भक्तों को अपना माता पिता बनाया. И не только служение, кто-то может быть его другом, а в сегодняшний день Кришна каких-то своих преданных сделал своими матерью и отцом. भगवान सम्मान कर रहे हैं कुछ जीवों का. आप मेरे पिता माता बनो. Вот кого-то он удостаивает такой чести. Вы станьте моими матерью и отцом. वसुदेव देवकी वहाँ मथुरा में और वहाँ. И вот Васудева и Деваки в Мадхуре, во Вриндаване, Нанда Махарадж и Яшода, которые вот-вот станут кем Кришне, станут его воспитателями. लालन पालन होगा कृष्ण कन्हैया लाल का, которые будут растить и любить Кришну. उसमें जो आनंद भगवान को मिलने वाला है, и от этого Кришна получит такое счастье. नंद के घर, नंद के घर, आनंद भयो. आनंद भयो मतलब कृष्ण हुए. Ананда Байо означает Кришна, что Кришна есть Ананда, или источник Ананды. И вот он появился Байо для того, чтобы дать нам всем Ананду. Как вы уже получили что-то? Если вы чувствуете какое-то счастье, кто источник этого счастья, которое вы чувствуете? Только по причине Кришны. Нет другой какой-то причины. Потому что Он причина всех причин. Включая то, что Он источник вашей Ананды. Вот Он в этот день явил эту лилу явления или рождения. И мы можем тоже принять участие в Его этой лиле. कृष्ण कन्हैया लाल की जय, नंद के लाला की जय, गोकुल धाम की जय.